здорово, вы на канале Жизнь Автомеханика. Если многим людям было интересно, как работает свисток, который ставится в глушитель, то есть, если быть точнее, в последнюю банку. Вот, наверняка там многие интересовались этим, потому что я этим интересовался, я даже заказывал его на Алиэкспресс. Вот, поэтому сейчас я вам покажу, как она работает. Сейчас установлю, покажу, как установил. И покажу, в принципе, как она работает, чтобы вы понимали, нужна ли вам эта штука или нет. Ну что, сейчас покажу вам, как ее устанавливать. Вот у нас сама труба, вот этот свисток. Берем этот свисток, засовываем в трубу и с помощью вот таких двух креплений фиксируем ее в самой трубе. Вот, все, затягиваем болты, и она у нас держится. При этом свисток у нас где-то вот тут находится. Так что давайте сейчас закреплю и уже покажу результат. Все, закрепил. Давайте сейчас будем пробовать запускать машину. Вот. Вот такой, ребята, результат. Если вам понравилось, ставьте лайки, пишите, комментируйте там. Вот, если что-то будет еще интересненько, я вам обязательно там что-то покажу. Там, пишите в комментариях, что вам нужно. Так что все, всем удачи и всем пока.